Мы провинились перед Котей, поэтому придется заглаживать вину. Котя путешествует с самого рождения, прекрасно перемещается в автомобиле на дальние расстояния. Но в этот раз мы ее оставили. Когда вернулись, конечно, купили ей новую игрушку и мягкие вкусняшки. Она обожает мягкие кормы. Кормим мы ее исключительно либо мягким, либо сухим сбалансированным кормом, в котором есть все нужные окошки. Никакой еды со стола, никакой курочки, колбаски, ничего прочего. Да и сами мы следим за правильным питанием, поэтому месяц назад я стала есть сладости без сахара, в которых нет сахара, только натуральный подсластитель стевия. Пишите в комментариях, как кормите своих пушистиков вы, со стола или все-таки сухим и влажным.